возле ресторанчика. Тут бассейн, плавают акулы, тарпа. Нет, это не акулы, это ну, рыба. Рыба, рыба. Они просто большие дуже. Большие. А ты их захватила? Да. Как акула выставляли на плечо. Плавники. Так, а что они тут плавают? А тут их подкармливают специально мелкой рыбой, и они тут свежие находятся. Да, вот это ресторанчик. Да, уплывают в океан. Наши пальмы, океан и заход солнца. И кусочек меня с мамой. Привет! Я тарпун? Тарпуны? Да, что ты делаешь? Тут живут тарпуны, большие рыбки, я их буду кормить. Так, ну рыбку давай. Рыбку маленькую. Ей. Ну давай, бросай. Ты бросай просто, они к тебе не допрыгнут. Опа! Oh, all right. Кучей. Что же тут происходит? Кормят рыбы, кормят пеликанов. А где пеликан? А вон пеликан. Видишь, я шнурую рыбку до ведра хочет. Заглядывает. А рыбка где? А вот рыбки большие. Как они называются? Они все здоровенные. Тарпуны. Тарпуны? Да. Это такие, которых Бен ловит, да? Ага, тарпуны, которых Бен ловит. А вон еще поприлетали, друзья. А вот пеликанчики. Тихо. Ну, спугни их, пускай улетают. Мама у нас танцует, а ну давай. Сейчас все это сбивает, но не танцевать. Ну покружись вокруг себя. Водопады, бабочки, птички, бабочки голубые, меленькие, вот от таких до таких. Вот тут, дальше идут птички, маленькие, большая, он сидит в клеточке. Вот цветочек, как это, драцена, а вон голубые поседались на пелечке, бабочки все. И вон типочки ходят, беленькие, серенькие, коричневые. Он спит. Серенькие. Маленькие птичечки, цыпочки. И вот бабочки в кормушечке, они слетаются кормиться. А это олеандр во все. Тебе это нравится? Очень нравится, здесь красиво, уютно, свежо, все жужжит, поет, как в раю. Как штат здесь сюда? Северная Каролина. Так, это штат Северная Каролиндия. В нем протекает водопад. И называется он... Лингвилл. Значит, по легенде, тут погибли отец и сын индейцы Лингви. Так его и назвали теперь. И тут он так журчит красиво. Красива природа. Возрастала все. Такие водопадики. Мама возвращается с водопада. Вот так, Нянька, счастье на глазах. Радость от того, что такой водопад видит. Так, Коля, под баянчик чуть-чуть.